бывает, самолет летает, но как-то хочется назад, что-то тянет. Как можно к силе скучать, но про страну почти ничто не знает. Другая страна, новые друзья, осталась семья, не касается дома, и кажется, как будто навсегда. Холодный ветер дует на меня, в моих глазах нету радости, и не видно, когда придет весна. Это неизвестно, холод пришел на землю, политики не играют без вина. Раньше, когда рублей не было, тоже люди жили с миром, а сейчас тема деньги. Я уже не могу думать от запаха от них. Я сажусь за компьютер и пишу на веку песенку, чтоб мои чувства делиться со всеми, кто хотели войну, те пошли в тюрьму. Война — это опасная игра, которая всех проиграет.